Деньги — это вообще что? Шикарный вопрос, на который ответа нет. Есть разные уровни. Но для начала я эти возможности сама организовываю, а потом получаю. Звучит прям вообще как внушительно. Всем привет, всех приветствую. Сегодня мы с вами находимся в неком таком пространстве, где у нас будет происходить диалог камина про деньги. И сегодня у нас в гостях замечательный человек, прекрасный преподаватель, предприниматель и, а, я не побоюсь этого слова, фантастический человек, Наталья Селинская. Наталья — это психолог с опытом работы в 24 года, коуч, тренер, предприниматель, единственный в Красноярском крае преподаватель метода мгновенной личностной трансформации, автор таких программ и проектов, как «Школа будущих мам» Натальи Селинской, обучение методу РПТ, курс новейших технологий в психологическом консультировании для психологов, онлайн-курс «Сильный бизнесмен», а также проект «Формула денег». Наталья работает с проблемами любого уровня и сложности, консультирует по успеху в финансовой сфере, устраняет все, что мешает на пути к своей цели. А также Наталья является почетным гостем программы «Новое утро» ТВК. Ну и, конечно, я не могу не сказать о том, что Наталья — это руководитель и основатель Союза психологов Красноярска. И рад приветствовать, Наталья. Всем привет, тебе тоже, Адель. Звучит прям вообще как внушительно. Сама послушай. Да, да, мы очень часто забываем о всех наших регалиях, и очень полезно иногда слушать о себе от кого-то. А что такое деньги? Вообще про деньги. Это актуальная тема для многих людей, для большинства людей, я бы даже сказал. И наши слушатели, наши зрители, кто будет смотреть эту запись, э, я думаю, они для себя прям на карандаш возьмут многие интересные моменты. Наталья, скажите, а для вас деньги — это вообще что? Шикарный вопрос, на который ответа нет. Почему? Потому что на самом деле понятно, что деньги это бумажки, которые позволяют обмениваться, да, то есть это как эквивалент некого общения с социумом и обмена. Но также деньги могут быть, я сейчас скажу в общем понимании, чтобы потом объяснить свое. Также деньги могут быть и ресурсом, и возможностями. Для кого-то это удушье, потому что когда люди находятся в дефиците, да, таком жестком, деньги есть, хорошо, денег нет, очень плохо. Это про ресурс. Деньги – это то, что на нас влияет, от чего мы можем зависеть, но не все. Вот ты сначала сказал, что тема денег, она интересна многим. На самом деле она интересна всем, потому что все живем в социуме, а те, для кого она не интересна, они лукавят. И по факту это возможность. Для меня это возможность. Деньги – это то, что позволяет мне жить в том качестве, которое я хочу. И, соответственно, занимаюсь я темой денег с начала своей практики, еще будучи студенткой, и посетила массу различных тренингов, посетила очень много обучалок. Сама в этой теме очень долго работала и прорабатывала именно блоки, именно реакции свои негативные по поводу денег или их отсутствия, или их прихода даже. И такие реакции убирала, да, там, страх больших денег и так далее. А, И получается, что для меня деньги – это то, что должно быть, в принципе, то, что есть и дает мне возможность, потому что деньги есть всегда. Это, кстати, очень важно в себе ощущение открыть, что дефицита денег нет. К ним нужно быть открытым. И, как говорят, вот, ну, не знаю, выхода нет, не знаю, как их, где взять, заработать. Знаете, просто эти выходы вам не нравятся.
И самое главное, что к деньгам мы привязываем эмоции, которые совершенно не нужны. Я помню свой такой тяжелейший период, когда я была беременна, у меня рушился бизнес, родила, все, знаете, вот беременность, роды фоном проходили а, самое сложное было это потеря бизнеса, денег, это банки, это потом уже а, приставы и так далее. Это был тяжелый период, и я помню свое отчаяние, я просто для себя сделала вывод, что деньги это зло, которое рушит жизни людей. Решила оттуда выходить, потому что жить хочется прям вкусно, здорово, радостно и независимо. И я отрабатывала у себя эту тему, честно скажу, для меня эта тема, она, а, начиная от того, как выйти из долгов, заканчивая, как договариваться о том, чтобы реализовывать, ну, такие масштабнейшие проекты, это на каждом этапе для каждого человека, у него у каждого свой уровень и свой этап, вот, поэтому это важна тема. Мы не можем жить без денег. У нас нет такого обмена, как камни, меха и так далее. У нас есть деньги. Есть максимум это бартер, да, услугами и так далее. Вот, поэтому деньги – это возможности быть на том уровне, на котором хочется. И, к сожалению, у нас какой разрыв идет всегда? Хочу и реальность, да? И вот этот разрыв и есть наше страдание. Поэтому вот чтобы совпадало наше «хочу» и «делаю», это нужно убрать внутренний саботаж, страхи и все препятствия, которые на пути к этой цели нам доставляют негативные переживания, откаты назад, вообще забросить это все. Потому что работа с целью, а она же включает в себя тему денег, это как раз про успех в достижении цели. И у этого есть свои критерии. Поэтому я вывела формулу денег. Если хотите, я могу вкратце ей поделиться. Формула денег, но по большому счету это формула успеха. И эта формула позволяет определить те точки, в которых нужно развиваться. Вот. Я, работая методом РПТ, привыкла измерять состояние до и после, для того, чтобы видеть, чувствовать динамику, и чтобы клиент ее тоже видел и чувствовал. Первый критерий, который складывается, формула состоит из 4 критериев, которые умножаются друг на друга. Первый – это наше состояние в теме денег, в теме движения к своей цели. Вот интуитивно из 10 баллов нужно определить сейчас циферку. В каком я состоянии? Есть десяточка, которую я знаю, как это. Есть единичка. Нолик, он сразу все обесценивает, он сразу всю формулу обнуляет. От единицы до 10, где, на каком делении в шкале я сейчас нахожу по поводу того, где я хочу быть. Опять же, работа с целью, опять же, это уровень дохода, это то, куда я стремлюсь. Второй – это мировоззрение, это то, что по поводу мыслей, убеждений, как я вообще отношусь, это взаимодействие. Допустим, я себя долго гнобила за разрушение бизнеса, и я сделала вывод, что я как предприниматель вообще нулевая. Вот оно тебе, пожалуйста, какое там дальше движение вперед. Тоже это отрабатывала. Я прошла такой этап, когда мне хотелось выиграть в лотерею. Я думаю, многие, да, с таким большими запросами и с таким эго или
В общем, многие люди, на мой взгляд, должны это пройти, либо все. Ожидания вот этих быстрых, больших, легких денег, да, то есть перекладывала ответственность. Мировоззрение и все, что туда вложено, это второй критерий. И тоже из 10 нужно его измерить интуитивно, где у меня. То есть, если это единичка, это в основном все негативное, и оно нам мешает. Если десяточка, это все позитивно, у меня даже, я уверена, но я себе это не вдалбливаю, не внушаю, а чувствую. Я уверена, что у меня все получается уже, и скоро все вообще придет на тот уровень, на который хочу. Третий критерий. Это все не мной придумано, мной это обработано, это все с разных тренингов взято. Третий критерий – это окружение, которое, собственно, в этой теме есть. Если окружение, допустим, даже близких людей на вас влияет, вы общаетесь в основном с теми, у кого доход, допустим, там средний 40 тысяч, то у вас этот доход тоже примерно такой же будет. То есть, по сути, из окружения, которое зарабатывает, мы берем среднее число, и так часто совпадает, что у наших это средний доход. Представляете, как это бывает? То есть я не говорю, что нужно отказываться от своих близких, но там, где мы чувствуем паразитические отношения, там, где мы чувствуем, что на нас негативное влияние, и мы не хотим этого общения, нужно его оставить. Но это каждый выбирает сам. И идти туда, где есть возможность, и люди успешные, у которых больше возможностей, больше доходов, у них другая энергия. И, соответственно, есть, грубо говоря, то состояние, которое совпадает с низким доходом, там, со средним, с высоким. Да? И все мы знаем, что от нас исходят торсионные поля, вибрации, да, и про страхи это одна вибрация, про изобилие и легкость это другая вибрация. Соответственно, мы организовываем в своем пространстве такую энергетику, которая либо про долги, либо про отсутствие денег, либо про их потолок, либо там уже про развитие и возможность инвестировать. Есть разные уровни. И четвертый критерий, тоже, да, все мы измеряем 10 баллов интуитивно. Четвертый критерий – это действие. Насколько я здесь и сейчас действую в этой теме достижения своей цели. Из 10. И вот эти цифры, ну, предположим, 3, 5, 4, там, 6, умножили, да, получается какая-то циферка. Пусть будет там 256 из 10 тысяч, возможно. То есть мы можем понять, что есть сферы, в которых нужно себя подтянуть. Есть сферы, которые мы можем уже вывести из разряда проблем в задачи и потом в решенные задачи. И у нас уже многие такие, скажем, наши реакции, да, они позволяют уже не воспринимать это как проблему и не фонит от нас вот этим отчаянием, страхом, болью, горем, беспомощностью, когда мы не верим, когда от нас не идет столько напряжения, такого сверхконтроля, болезненности. Мы можем жить в легкости, в радости, хотя бы все больше и больше, и потом приучать себя к этому. Поэтому для меня деньги – это действительно те возможности, которые я получаю. Но для начала я эти возможности сама организовываю, а потом получаю. Вот как-то. Это не нечто там мифическое. Деньги – это бумага, которая мы наделяем ее своим смыслом. Поэтому у каждого свое понятие, и каждый готов с этим понятием как-то работать. Но только те, которые хотят. Те, кто не хотят, простите, не нойте.
Вот и все. Вот как-то так. Прекрасно. Это замечательный такой развернутый прям ответ получился. Благодарю, Наталья. В какой момент вы встретились с деньгами и в какой момент в своей жизни вы осознали, что деньги отсутствуют, их не хватает, надо сделать вектор внимания на эту сферу своей жизни, и в какой момент все восстановилось так, как вам хотелось бы? Первый раз я столкнулась с темой денег тогда, когда в классе во втором продала папину из дерева сделанную такую хлебница, тарелка, в общем, шикарная, разрисованная на ярмарке в школе за рубль или за два, она могла стоить дороже. И мне все потом сказали, ты дура. Вот. Я поняла, что я настолько подешевела, что я просто отдала что-то ценное. И с тех пор я поняла, что ну, это не мое вообще. Вот. И когда уже я с 14 лет работаю, я с 14 лет зарабатываю, но денег я просто отдавала их маме. Я не видела их. Мне были, выдавались ну, там, на карманные расходы. Деньги это, ну, что-то там приходило вот так вот и замечательно. И у меня сложилось такое восприятие, ну, где они, ну, дайте, ну, где волшебник на вертолете, который просто... Поэтому все любим там манифестировать, ходить, гадать, когда же тебе свалится некая сумма. Блин, нужны деньги. Садись, шей шторы, как я делала там заказы, например, мыла полы, посуду. Деньги нужны, бери заказы, иди куда-нибудь вот прям, где есть вакансия. Вот и все. У одного проходила как-то курс, он говорит, я копал могилы, неплохо платили. Мне нужны были деньги. Какие тут эмоции? Поэтому с деньгами, с проблемами я столкнулась именно тогда, когда меня перестали спонсировать. Но сразу не пришла ответственность за что-то платить, за коммуналку, за то, сё. И вот очень болезненно было это при потере бизнеса. И вот слава богу, что я практически сразу, где-то ну, через год, я изучила РПТ и начала прорабатывать себя, этим денег. Поэтому там, где я хочу быть, оно постоянно отодвигается, да. То есть есть некие точки, достигла, следующий проект. Я никогда не буду сидеть на своих 8 машинах, думать, ну все, теперь все. Хотя, ёпрст, каждый из нас стремится так сесть и ничего не делать. Почему? Потому что закон физики или как там, про что это, что каждая система стремится к некой стабильности, да. Мгм. Ам, и, соответственно, вот это ощущение стабильности, я его воспринимаю как подушку безопасности под ногами. И на нее тоже нужно сработать на опережение. То есть не ждать, что не будет денег на выплату чего-то, запастись сначала этой подушкой для того, чтобы чувствовать себя уверенно. И потому что действительно, когда мы сидим в страхе, что нам нечем будет платить, мы хуже работаем, мы что-то пропускаем. Это совершенно не стопроцентная наша работоспособность. И долги, почему и говорят, что долги, они забирают энергетику, да, потому что там страхи включаются, и мы уже работаем с основой на страх, на блок. А по поводу того, что достигла, когда достигла, тогда, когда из последних, да, таких глубоких проработок, это соединение с пространством, грубо говоря, мы все боимся, что наши границы нарушатся, да. Это влияет на приход денег, на приход новых клиентов, на то, чтобы мы перестраивались и обучались новому. У нас стоят вот прям такие железные ворота, блоки. И когда я это как слепое пятно сначала обнаружила, потом проработала, и есть ощущение единства с людьми, с пространством, больше открытость, вот тогда поперло. И еще открыла свое
чувство свободы. И когда ко мне пришло в месяц сначала 350, я такая, да, что можно? Ух ты. Но я не умела этим управлять, и у меня появился страх, а что, если дальше этого не будет? То тогда я начала копать и искать. А как и случилось. Я провалилась в яму. И когда приход такой случается, и человек такой, ну все, курю бамбук, у меня это всегда теперь, я вот там чуть ли не избранный. На самом деле очень жестко по башке получается. Поэтому, когда мы движемся вперед, вверх, то на каждом пути есть свои задачи, которые нужно решать. Поэтому на данный момент я достигла уровня, когда вот подушка безопасности, когда есть возможности, которые я могу использовать, да, для получения денег, и потом деньги дают мне другие возможности. Тогда и, собственно говоря, у меня появляется тут же силы. Если проекта не было, то он появляется, но в основном у меня на далеко вперед проекты выстроены, и я просто один за другим. Мне это нравится. Кто-то роет могилы, кто-то шьет шторы, кто-то еще там где-то как-то взаимодействует с социумом, чтобы добыть денег себе. А, И отсюда следующий вопрос для наших зрителей, да и вообще, в принципе, пообщаться интересно на эту тему. А откуда вообще берутся деньги? Ну, то есть понятно, что из печатной машинки, да, там, основываясь на м, показатели и статистики разные, да, но в плане каждого человека, откуда человеку брать эти деньги? К сожалению, в школе нам не дают этого, откуда берутся деньги и какой вариант вам более удобный. У каждого свой вариант. Например, люди, которые привыкли хватать ответственность, даже чрезмерно, они тащат всё на себе, и они просто, ну, прикрепляются куда-то в найм и нагружают себя работой, да. Это такая аутоагрессия через трудоголизм. Есть деньги от кого-то, от мужа, например, да, который содержит, и здесь свое такое взаимодействие. Буквально вчера где-то видела там две девушки, в мужском и женском говорили, и губы у них, старая какая-то передача, говорит, нам мужчины должны деньги давать. А за что? Ну, просто потому что мы красивые, потому что мы есть. А, э, и все. Да. Получается, если такой контингент говорит, что я ничего не должна, ну там, ладно, стандартно, да, уют в доме и там детей родить, и, собственно говоря, чтобы мужу а, секс по расписанию и так далее. А вот когда я создаю такие условия, чтобы, потому что считается, что женщина в доме это такой активатор денежной энергии. То есть, когда мужу хорошо, когда он в комфорте, он не отвлекается ни на что, он хорошо зарабатывает, она ему дает совет, рекомендации, если он её просит об этом, она его направляет. Я знаю много таких семей, в которых, по сути, рулит жена, и она обеспечивает мужу комфорт. И, собственно говоря, он обеспечивает всю семью. Но к этому тоже нужно прийти. Это очень мудрые женщины. Я бы не смогла сидеть за пазухой, потому что для меня это зависимость. Для меня это зависимость от своего настроения и так далее. Для меня нужна свобода в плане подушки безопасности, в плане того, что я хочу жить, не подстраиваясь под чужие, потому что очень редко, а, когда получаю денег, я получаю столько, сколько мне нужно. Просто есть люди, которые говорят, ну окей, я урежу бюджет, все. Я бюджет не особо люблю урезать. Я люблю больше заработать. Вот.
Это на самом деле очень важная такая мысль по поводу экономии и неэкономии. Очень часто нам говорили, ну вот я вспоминаю свое детство, что сэкономленные деньги это заработанные. А я сейчас правильно услышал, что не про вас эта тема. Я знаю, что есть часть, которая нужна мне для того, чтобы она была, да, которая, знаете, как это называли раньше, подушка безопасности, мамка, по-моему. Это та в сундучке сумма, которая поможет прожить безбедно год в случае неурожая. И оно должно быть накоплено. Но есть такие моменты, когда вот мы экономим на чем-то, мы с мужем постоянно спорим об этом. Допустим, вот зачем вот, ну не знаю, там, майонез такой брать, давай вот такой возьмем. Нет. Я жил, ну вот прям хочу, я работаю для того, чтобы было качество. По сути, ждать когда-то что-то будет легче, лучше, богаче, а что здесь тогда? Жить в ощущении дефицита и постоянно себе отказывать, да, так люди делают, которые привыкли, и это их выживание. И многие, кстати, богатые люди, которые с опорой на бедность, они боятся потерять свой капитал, они боятся бедности очень. Хотя они могут заново все дело организовать, и не хуже. Люди, которые не хотят куда-то развиваться, вот они там в траты идут, ну, не приумножают их этого. То есть это не богатый, на мой взгляд. Богатый человек – это в первую очередь изнутри некая финансовая свобода. И если ты спрашивал, да, про разные уровни дохода, то есть еще, естественно, организация своего бизнеса, там, где мы прорываем потолок. И, кстати, для тех, кто фриланс, для тех, кто работает сам на себя, потолка нет. Ну, бывает пол, который, знаете, бывает, скажем, нет, бывает возможности управлять. И тогда, на мой взгляд, должны быть доходы из разных уровней. Прекрасно, если вам кто-то дает деньги, но если не дает, это найм и плюс свободное плавание. Да, то есть какая-то есть основа, стабильность, обеспечивая подушку безопасности, обеспечивающая. И есть то, что в развитии. Вот. И всегда нужно мериться с результатом и идти постоянно, пошагово, вот это все преодолевать. Ну вот как-то так. И для меня, например, очень, как и для многих, была табу тема денег, потому что под этим было чувство стыда зарабатывать и брать деньги, вины брать у тех, у кого их там недостаточно, например. Но они накопили столько проблем, и когда приходит одна девушка и говорит, денег нет, но мне нужно поработать в бесплодие. Я говорю, ну хорошо, мы там выяснили, что это психологическая проблема, давайте работать. Озвучиваю стоимость курса, она говорит, нет, вы не поняли, я заплатить не могу. Я говорю, какие есть варианты? Она говорит, она прям на колени упала, реально упала на колени, и говорит, пожалуйста, помогите мне, иначе я потеряю мужа, потому что ребенок нужен ему. Он на меня смотрит как на неспособную родить, забеременеть и родить. Он занимается стройкой, деньги уходят все туда, то есть деньги есть, понимаете? Но муж не ставит в приоритет рождения ребенка именно вот с ней, потому что если бы ставил, там, ну, отношения были бы другие. В общем, все упирается в их отношения. То, что она пытается ребенком манипулировать. Я ей отказала. Я отказала, потому что это такая манипуляция, которая на чувстве жалости. Да? То есть, по сути, там, где деньги есть,
отчаяние, боль, горе, манипуляции, естественно. Там, где есть деньги, это очень много разных каких-то взглядов, систем, под которые мы вписываемся или не вписываемся. Вот как-то так. То есть для меня это действительно интересная тема, потому что здесь человеческие жизни и очень многое ставится прям на кону стоит, и люди проявляются как в бедности, так и в богатстве. И это одни и те же проявления. То есть если не хватает денег, и он уходит в гнев, он может нападать на близких, он может закрытым быть, он может отчаиваться, он может плохо спать, у него там сердце и так далее. Когда много денег в избытке, он просто чувствует себя выше других. То есть здесь он ниже, хуже других, здесь выше других. Соответственно, тоже идут активации таких моментов, связанных с отношением к другим людям. То есть он также может срываться на близких, он может чувствовать себя героем и так далее. Вот те люди особенно говорят: не, меня деньги не испортят. Я сразу насторожусь. Нет. И мне кажется, каждый должен это прожить. Момент вот этого славы не зазвездиться, момент, когда мы выходим на большую аудиторию, кажемся для себя там и для всех остальных, ну вот такими прям, которые могут больше, чем остальные, чем другие. Вот наше эго, если есть непроработанные такие вещи, нужно это убирать. Мгм. Наталья, И деньги, да, власть, деньги, все это нужно прожить каждый. а куда бежать-то к вам? Где информацию-то найти про формулу денег, про формулу богатства и сколько это Ну, вообще во-первых, стоит? есть телефон, и мне можно написать в личку. Есть телеграм-канал, там 5000 стоит бессрочный доступ, на котором я выложила основные материалы и каждый раз что-то дополняю. Именно с проработкой, с пониманием. Индивидуальной проработки там нет. Там можно оттуда понять, с чем работать и поменять свои отношения. И выудить информацию полезную, как с этим быть и как развиваться. Вот как-то так. Мгм. То есть ссылочку к телеграм-каналу мы прикрепим к этому видео. А, а, Ссылочку поэт- не телеграм-канал, он платный, именно мой телефон. Контакты Натальи мы тоже прикрепим. И пишите в личку Наталье, она вам даст ссылку, как оплатить, или инструкцию, как оплатить закрытый канал. И там будет вся информация. Я правильно, да, сейчас понял? Да, все правильно. Есть Мгм. такой. Прекрасно, прекрасно. Наталья, я благодарю вас за это интервью. Это прекрасное, на самом деле, интервью получилось. Очень интересная информация. Я сам для себя взял некоторые моменты на карандаш. Сейчас буду Мгм. конспектировать после нашего созвона. Для людей, кто смотрит сейчас это видео, пишите вопросы в комментарии. Все вопросы будут отвечены. Никто не останется без внимания. И мне очень приятно, Наталья, с вами общаться и разговаривать. Я надеюсь, что это наша не последняя встреча. Также, я думаю, зрители хотели бы тоже увидеть некоторые другие встречи. Хорошо, Благодарю. во благо. И благодарю тебя. Благодарю вас, Наталья. Хорошего настроения.